мы сегодня? Сегодня Хэллоуин, да? Мама, привет! Привет, Зайка! Привет! Всем привет! У нас Хэллоуин, и мы подготовили много рецептов, да, Элечка? Которые можно готовить с детками на Хэллоуин. И Хэллоуин. Ты боишься привидений? Не боись. Не боишься? Тогда будем готовить печенье в форме привидения, да? Нет. Да. А что это у нас здесь такое? Что это у нас? Вот это да! Нам нужно сюда наполнить маленькие привидения, которые разлетелись. Фу! Что это такое? Какой-то лизун. Все, давай достанем отсюда наше тесто. И где там твой детский ножик? О, ты посмотри, что у меня есть. Идите. Давай вырежем такие. Летают, да? Давай папа чуть-чуть поможет. Ой. Ой, какие у нас привидения получились, да? Надо их сложить в горшочек. Где нам горшочек? Давай, складывай. Давай его в горшочек. Идите. Да, давай. Мы продолжаем. И сейчас мы будем украшать наш торт, который мы заранее приготовили, специальными косточками. Помоги мне поднять такой тяжелый тортик. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Давай. Вот такой вот тортик мы приготовили. Посмотрите, ребята, какие косточки. Сейчас мы украсим наш тортик этими косточками. У нас есть специальный крем и посыпочка сверху, да, на тортик. Давай начнем сначала устанавливать наши косточки. Я буду их мазать, а ты будешь вот так вот ставить. Хорошо? Ставь. Ты уже посыпочкой занимаешься, да? Но я тогда пока доустанавливаю наши косточки, а ты занимайся посыпочкой. Ой, я. Ой-ой-ой, какой. А это мы можем сверху кинуть. Да? Сверху. Ой. Ну что, наш тортик готов? Да? Тебе нравится? Из каких косточек? Ну что, мы его отправим пока в холодильничек постоять, да? Мы потом его еще покушаем. А сейчас мы с тобой будем украшать наши маффины, да? Ты будешь глазки раскладывать, да? Укладывай глазки. Вот у нас одна мумия есть уже, да? Давай еще одну. А давай теперь сделаем такого монстрика. Я сейчас сделаю такую пирамидку, и ты его глазками украсишь. Давай? Давай. Крем. Давай, теперь мы вот две мумии сделали. Давай сделаем пирамидку. А теперь давай сюда глазки вставлять. Это папа, это. Ой. Вот такой у нас получился кексик. Ой, это крюк. Это пирамидка. А давай теперь в эту пирамидку глазки ставь. Не в эту пирамидку, а вот на эту пирамидку. Давай сделаем привидение на кексе. Сделаем? Давай, бери привидения, они пока у нас тут летать будут.
Куда привидение улетело? Прилетело. Теперь мы ему дадим чуть-чуть крема. А теперь смотри, мы ему сейчас еще глазки нарисуем. Оп. Оп. Вот так вот. Раз, глазик. Все. Вот такие у нас привидения. Мы сейчас что сделаем? Маленьких летучих мышек из наших печенюшек. Да, вот так вот нужно поставить крылышки. Все правильно. Давай, я буду держать. Давай, я буду держать. А ты засовывай. Тут второе. Лелечка, теперь смотри. Давай рисовать им глазки. Смотри, Миша. Эли сделала, да? Ну что, Элик, мы с тобой приготовили такой вот торт. Кисю в гости позвали. Кися, смотри, здесь ничего такого, что ты любишь, но мне кажется, ты полюбишь. Вы готовили это с любовью. Ну что, давай со всеми прощаться. Мы приготовили такой вкусный стол. Ребята, пока! Подписывайтесь! Ням-ням-ням-ням. Ой,